Вот у нас тут старичок-лесовичок сидит. Мы его ждем. Да, Марина. мужчине говорит. Ну, можешь стих прочитать? Давай, читай какой-нибудь стих. А мне бы сидеть у костра на самой далекой горе, на солнце смотреть по утрам и видеть траву в серебре, услышать бы пение птиц в свободной небес Неве, шум леса и шелест страниц, и звук тишины в голове. И кажется, тишь, благодать, печали сгорают в костре. Но есть городская печать и роль в социальной игре. Ну, включи.